Виталик! Что такое? Ты сказал приготовить оливье. Но у тебя же холодильник вообще пустой. <зас> Ничего без меня сделать уже не можете. Вот все. А почему вы не положите все это в холодильник? Чтобы оно все испортилось. В холодильник уже не работает. А еще я не могу найти нож. Не, ну, Днепропетров, ты горсочек включай. Мы все похожи на людей, в которых есть специальный нож для оливье. Но есть нож, которым мама чистить картошку. Ассия, теперь добави смеянные сигарусики и, горошек, и А Как же лук, морко, как картошка? Не, ну не, ты не, зируй, мы не, не, миллионеры. Виталик, там не, в ну, так позвони в службу замены ломпочек. Хорошо, позвоню. Какой у них номер? А -а -а, ну, Сютка, Одесса. Это юмор, понимать надо. Вы же на Новый год не работаете. Сейчас пойду поменяю вам лампочку. Виталик, нет! Что ты робишь? Ты что такое? Подумає матірі. Ви сувопсюсі. Я просто поміняв лампочку. Я не поняла. Я думала, у мене золота дитина, а ти нас спеціально спровадив, щоб устроїти тут оргію. Мо! Спокойся! Так я тобі все об'ясню. Ви давайте йдіть накривайте на стол. Скоро знову год. Ой, Буйдановна, mm. что то мы как-то бедно празднуем. Ну, хочешь, я могу вынести жаркое, но оно холодное. А знаешь, что говорит народная мудрость? Если жаркое холодное, его надо что? что? Подогреть. Mm. Mm. Ну, девочки, накладывайте, не стесняйтесь. Столица угощает. Да, давайте. Виталик, скажи какой-нибудь тост. Я? ладно. Короче, встречаете какой-то обезьянный козел. Ну, скажи, что красивое. У нас же гости. В общем, друзья приятно в Киеве принимать в гостях Днепропетровск, Харьков, Львов и Одессу. Если бы все подтянулись Донецк, Луганск Симферополь, было бы все хорошо. Ну, знаете, лепесток розы сам по себе не больше, чем лепесток. А вот когда лепестки вместе, то это уже красиво благоухающая роза. В общем, Взяла и всем свисты и пахнут. Ну а сейчас я предлагаю праздновать Новый год, как все нормальные люди. Включаем телевизор и тупо втыкаем. мороз, в доме жара. Скажем до свидания прошлому. Мне уже давным давно пора. Новый год встречать по взрослому. Ты же очень добрый, мой холодный босс. У меня мечта игривая. Мне не нужно много, дедушка Мороз. Мне нужна одна любовь. Уже нарядную Чтобы стройные Иголочки С новогодними Игрушками Мама, я хочу елочку, Лучше мне одну С подружками Мама, я хочу Хай придет добро любовь В каждый дом В каждую квартиру я обожаю Украине счастья, радости и миру. Мама, я хочу ёлочку с огоньками и гирляндаю, На матушке шел со звездочкой. Лишнюю уже нарядную, чтобы стройнее его. хочу елочку, лучше не одну с подружками. По-моему, прикольно. Лучше, чем Стас Михайлов. Извините, а Виталик здесь живет? Да, Надя, Ветер подтянулись. Виталик, ты у меня свой пакет забыл. А, да, да. Правда, он какой-то странный. Трошки странный, да, пакет? Парик и... Бюзгальтер. Бюзгальтер, да. Сними Я свои спрятал. Валера. Дети, в этом году подарков не будет. На переезде поездом панду сбила. Но ну не переживайте, дети. Следующий транш подарков будет уже завтра утром. Ну что ты начинаешь? Mm -hmm. Я ж не мог сказать сюда мои. Виталик, ты понимаешь, что ты меня подставил? Кодо! Кодо! Так все теперь? Новый год не праздновать, ты На, це тебе. А ты? Не, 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 ты шо? Я с шампанским завязал. Особенно с детским. Все. В баню больше не ходим. В следующем году пойдем в сауну. С новым годом. С новым Новый год – это праздник надежды и веры в лучшее будущее. Не стесняйтесь загадывать желания, и пусть они обязательно сбываются. Любви Добра и мира. С Новым годом Украина!